Смесь бриз. На русском звучит бриз, на английском это breath, дыхание. Поддерживает, как вы уже понимаете, здоровье дыхательной системы и дарит легкое дыхание. Помогает особенно при синусите или пневмонии. Способствует здоровому сну. Используется это масло при сезонных простудах особенно хорошо. Применяется на массаже груди, да, с разбавлением с базовым маслом и нижней части ног. Помогает отпустить привязанность к болезни, позволить себе быть здоровым и нести ответственность за свое здоровье. Надежно защищает дыхательные пути от респираторных инфекций, помогает быстро выздороветь при простуде, укрепить иммунитет, да, или иммунитет дыхательной системы. А сладкая парочка On Guard с бриз, а On Guard я уже рассказывала в предыдущем видео, я капаю оба масла в диффузор и наслаждаюсь спокойным сном, без кашля, без насморка, когда это бывает. И в то время, когда я наслаждаюсь ароматом, масла творят.